Каждый человек знаком с тем, что такое кашель. Но далеко не все знают, как его лечить быстро, а главное натурально. В обычном состоянии на стенках органов дыхательной системы накапливается мокрота. Секрет в легких и бронхах вырабатывается всегда и отходит в небольших количествах, без раздражения кашлевых рецепторов. Но если человек заболел, то мокроты становится слишком много. В таком случае у него начинается кашель. Кашель – это симптом широкого спектра заболеваний дыхательных путей. Он представляет собой рефлекторный механизм из очистки. В большинстве случаев кашель возникает непроизвольно. В наше время существует очень много аптечных препаратов, которые помогают бороться с кашлем. В это же время вирусы мутируют, и не всегда привычные нам средства дают положительный результат. В последнее время люди все чаще жалуются на затяжной кашель, который никак не проходит, и тем самым существенно доставляет дискомфорт. В случае, когда привычные нам лекарства из аптеки не помогают, на помощь приходят средства из прошлого. Как их еще называют бабушкины рецепты. Простые, недорогие методы борьбы с кашлем зачастую дают куда более положительный результат в борьбе с недугом. А главное, вы будете уверены в натуральности такого продукта, что поможет побороть болезнь без вреда для других органов. Также некоторые препараты подавляют именно кашель, а это неправильно. Кашель – это не болезнь, а механизм очистки дыхательных путей. Он помогает бороться с последствиями заболевания в виде скопления мокроты. Больной принимает средства для подавления этого рефлекса, избавления от дискомфорта. В этом случае убирается симптом, а не его возбудитель. Мокрота будет накапливаться в легких, а это опасно. Ведь необходимо очищать именно дыхательные пути. Слышали ли вы когда-нибудь о чудодейственной смеси меда, масла и водки? Наверняка слышали, но из-за высокого разнообразия готовых лекарств вы просто о ней забыли. Для начала давайте рассмотрим, что именно лечит эта смесь, а потом поговорим о том, как ее приготовить. Смесь меда, масла и водки отлично лечит кашель, который вызван именно вирусами, простудными заболеваниями. Смесь используют при бронхитах и трахеитах. Смесь хорошо помогает выводить мокроту, а это является главной задачей. Мед соединяет в себе компоненты, обладающие одновременно противовоспалительными, иммуностимулирующими и антибактериальными свойствами. При простуде и в период эпидемии гриппа мед необходим и в качестве профилактики, и в качестве лечения заболеваний. Особые ферменты, которые содержит продукт пчеловодства, помогают разжижать мокроту. Благодаря этому сухой кашель становится влажным. Слизь из дыхательных путей выходит быстрее. При приеме меда снижается воспалительный процесс в организме, снимается отек в области грудины, уничтожается болезнетворная бактериальная флора. Методы лечения кашля водкой с медом разнообразны. От приготовления настоек для приема внутрь до компрессов и растираний, которые используют перед сном. Но наибольшей популярностью из-за своей действенности все-таки является смесь меда, масла и водки. Как приготовить лечебную смесь меда, масла и водки? На самом деле все очень просто. Следует взять все ингредиенты в равных пропорциях. Лучше делать так. Столовая ложка меда смешивается с столовой ложкой масла. Когда смесь станет однородной, следует добавить столовую ложку водки и снова перемешать. Эту смесь следует принимать 3 раза в день, взрослому человеку по 1 столовой ложке. Также необходимо употреблять смесь в теплом виде, это важно. Ни в коем случае нельзя есть смесь комнатной температуры, а также из холодильника. Лучше всего перед употреблением смесь разогреть на водяной бане, но можно воспользоваться и микроволновой печью, хотя первый вариант все-таки предпочтительнее. Детям, начиная с 7 лет, также можно давать эту смесь от кашля, но только по чайной ложке 3 раза в день. Любые настойки с содержанием спирта категорически запрещены маленьким детям. Даже при применении компресса водку стоит разводить теплой водой в пропорции 1 к 1, чтобы не вызвать у малыша ожог и отравление. Важно знать, что смесь нужно готовить и в течение дня ее принимать. На следующий день это лекарство теряет свои свойства, и лучше делать с утра новую смесь. Существуют дополнения. Например, в готовую смесь добавляют еще в равных пропорциях сок черной редьки или измельченный корень имбиря. Но даже без этих продуктов смесь будет эффективной при правильном ее применении и изготовлении.
Внимание! Пить водку с медом и маслом можно только в том случае, если нет высокой температуры и проблем с сердцем. Также людям, у которых есть аллергия на хотя бы один из продуктов, эта смесь для лечения кашля не подходит. Очень важным помощником в том, чтобы быстрее побороть кашель, является питье. Все знают, что нужно много пить, особенно в случае болезни, но не все это делают. Когда человеку ставят капельницу, в организм вводят не менее 2 литров жидкости, которая помогает вывести вызванные болезнью побочные продукты. Такого же эффекта можно добиться, выпивая такое же количество жидкости днем. Детям, разумеется, нужно пить меньше. В начале заболевания питье помогает организму в целом лучше функционировать. А позже, когда воспаление уже образовалось, вода, чай и другие напитки помогают разжижать и выводить мокроту. Главная задача при лечении респираторного заболевания – освободить легкие от мокроты. В первые несколько дней она может накапливаться, вызывая сухой кашель, но в дальнейшем секрет должен разжижаться и выводиться из организма. Сочетание спиртовых настоек, особенно водки с медом и дополнительными компонентами, отлично справляется с сухим кашлем и воспалением, особенно на начальной стадии заболевания. Главное – соблюдать дозировку, принимать лекарства свежеприготовленным и следить за самочувствием. Если через 3 дня состояние не улучшилось, обязательно проконсультируйтесь с терапевтом. Будьте здоровы и до новых встреч!